Так, ну диапазончик-то попал, но КПЕшка вся скрипит. Ну ее она было видно, что она скрипучая, но я вот сейчас включил, не думал, что настолько. Еле-еле там емкость держит. Свежий трек. Середина, а в начале вообще там жесть. Вот. Слышно, да? Тут первая станция где-то. Когда попадает емкость, она его воспроизводит. Сейчас не попадает. Вот где-то вот отсюда. Весь полностью. Там, не знаю, что там, клопы, наверное, живут там.